Перепись населения пройдет в новом формате. Подготовку к ней обсудили в Магасе Махмуд Али Калиматов и Павел Малков. В первую очередь мы это делаем для себя, для очищения природы, ведь мы этим дышим, мы здесь живем. Сегодня день реки Сунже. Дату отметили экологическим праздником. Большой субботник собрал экоактивистов со всего региона. Впереди 5 дней проектных, игровых и презентационных сессий, образовательные площадки, усердная работа в команде и яркая вечерняя программа. Встреча успешных машуковцев. В Пятигорске проходит 4-я оффлайн-смена «Лидеры развития». Расскажем, какие проекты продвигают ингушские активисты. 6-1. Коронавирус не сдает позиции. В Ингушетии 46 новых случаев за сутки. В школах учатся в особом режиме, как соблюдать санитарные правила в столичном лицее. Живое исполнение отражает талант и умение. Кастинг на базе Госфилармонии прошел в летнем амфитеатре. Покажем будущих звезд. На телеканале «Ингушетия. Новости 24». Здравствуйте. В Магасе состоялась встреча главы Ингушетии с руководителем Федеральной службы государственной статистики Павлом Малковым, который посетил республику в рамках рабочей поездки по Северному Кавказу. Визит главы информационно-аналитического ведомства обусловлен предстоящей всероссийской переписью населения, проведение которой перенесено с октября 2020 на апрель 2021 года из-за пандемии коронавируса, чтобы обеспечить безопасность и сохранить здоровье людей. Событие пройдет в новом цифровом формате. Основным нововведением предстоящей переписи станет возможность самостоятельного заполнения жителями анкеты на едином портале госуслуг. По словам руководителя Росстата, ведомству предстоит проведение 3 крупных мероприятий в предстоящем году. Сельскохозяйственная микроперепись, сплошное наблюдение малого и среднего бизнеса, а также уже упомянутая всероссийская перепись населения. Поэтому важно тщательно к ним подготовиться. По данным Ингушстата, численность населения республики составляет 507 061 человек. Из них в городской местности проживает 55%, а женщин на 19,5% больше, чем мужчин. Руководитель субъекта, в свою очередь, поблагодарил Павла Малкова за посещение республики и детальный подход к подготовке к главному статистическому событию в регионах. Напомню, перепись населения в России, согласно законодательству, проводится не реже 1 раза в 10 лет. Сегодня день реки Сунже. Дату отметили экологическим праздником. Мероприятие организовали сотрудники Минприроды в рамках всероссийской акции «Вода России». Большой субботник собрал экоактивистов со всего региона. Они очистили и благоустроили водоохранную зону реки Сунже, собрали более 400 мешков с мусором. А после для активистов организовали праздничный концерт, развлечения для детей и выставку ремесленников. Репортаж Хавы Гагиевой. На календаре хоть и не суббота, однако для добрых дел особые дни не нужны, отмечает Милана Горчханова. Необходимый инвентарь, средства индивидуальной защиты и хорошее настроение. Собрав все самое необходимое, можно приступать к важной эко-миссии – уборке водоохранной зоны реки Сунже. В первую очередь мы это делаем для себя, для очищения природы, ведь мы этим дышим, мы здесь живем. И мне кажется, даже дело не в том, какие призы или хорошо проведенное время в хорошей компании. Просто чтобы сделать хотя бы немножечко, хотя бы немного чище нашу окружающую среду. День реки Сунже отмечают уже по традиции масштабно. Общереспубликанский экологический праздник организован Министерством природы при поддержке молодежных советов региона. Представители 6 организаций объединились в 5 групп, чтобы провести эко-баттл. Не ожидал, что столько молодежи выйдет для очищения вот этого сунжского мероприятия экономики. Хочу выразить, конечно, огромную благодарность тем ребятам, которые сюда вышли. Мы сюда приехали со всей республики, молодежные советы. Это в советское время субботник был скорее добровольно-принудительной процедурой. Сегодня же больше развлечения. Некоторые волонтеры уже, можно сказать, ветераны в этом деле, которые знают все нюансы. И которые вы видите. Единственное, мы оставляем дощечки, а вот камешки вот это оставляем. Единственное, тут очень много всяких пакетов. Их кладем еще. Некогда бывшая одежда, так скажем.
вот, фантики. Все собираем, вместе кладем сюда. Потом нужно будет эти мешки отнести. Субботник носит соревновательный характер, оттого и задает темп труду. Сегодня здесь все равны, а девушки действительно сильные и независимые. Быстрота, сплоченность, а главное полный мешок, за который дадут 3 балла. Вот главное правило для победы. Но не всякий мусор может пройти отбор. Это тряпки, бумаги и пластик. А после важной миссии можно и отдохнуть. Для экоактивистов, да и для всех жителей республики в парке семейного отдыха праздничный концерт с участием артистов Госфилармонии. Играйте, струны звонче веселей, играйте, пусть моя душа моя, от этих слов пусть будет веселей. Посетил мероприятие и председатель правительства республики Владимир Сластенин поблагодарил всех волонтеров и обратился с напутственными словами. Поздравить, конечно, с Днем реки Сунжа. И это становится доброй традицией, что мы собственными силами чистим наши водоемы. Как уже сегодня отметили ведущие, каждый 3-й житель республики поучаствовал в этой программе. Самое отрадное, что мы видим здесь молодежь, которая понимает, что если они это не сделают, не будет будущего. Просим продолжить эту работу. А после председатель правительства наградил за активное содействие и освещение в СМИ журналистов телерадиокомпаний, а также победителей ежегодного проекта «Рейтинг экологической эффективности системы управления муниципальных образований». Итак, в номинации «Самый чистый город» награда присуждается городу Малгобеку. Развлекательные мероприятия для детей и взрослых, вкусная еда, выставки и мастер-классы от Ассоциации ремесленников в Ингушетии. В общем, праздник для всех. У нас есть здесь 5 мастеров, из которых есть гончар, ювелир, кузнец и так далее. Есть текстильщик, есть. Еще поставили, ну это уже была лично моя инициатива, поставили станок, который рисует разные картины, будем это разыгрывать, люди пишут фамилию, имя, закидывают листочек, и потом мы будем уже отбирать победителей. А вот Зарина Картуева пришла вместе с классом и сразу же нашла себе занятия по душе. Сначала мы были на концерте, пел мой любимый певец Алаудин Эсмурзиев. На самом деле я очень люблю стрелять из лука, и я даже подумать не могла, что здесь будет тир. На самом деле это теперь мое самое любимое место в этом парке. Надеюсь, хотела бы, чтобы здесь это постоянно было, но постоянно здесь это вряд ли будет. К слову, субботник проходит в рамках всероссийской акции «Вода России» и федерального проекта сохранения уникальных водных объектов нацпроекта «Экология». Акция проводится в нашей стране с 2014 года. За 5 лет она объединила порядка 5 миллионов человек, а Ингушетия 4 года подряд признавалась самой активной участницей в рейтинге регионов. Отметить и хочется наших сознательных граждан. У нас самые активные жители нашей республики, которые участвуют во всех субботниках и экологических мероприятиях. И это признание получили они не только от нас, которые видят непосредственно их работу, да? Это признание наши жители получили и от ведущих, от Минприроды России. В завершении мероприятия распределили призовые места. К слову, по итогам субботника активисты собрали 12 тонн бытового сырья. Это более 400 мешков мусора. Победители определены, а призы получены. В общем, экологический фестиваль подарит не только хорошее настроение, но и сформирует хорошие привычки. Хава Гагиева, Маирбек Мержоев, Новости 24. Придумать, представить, защитить и воплотить в жизнь идею. С такой задачей справятся только незаурядные личности. Порядка 300 активистов, лучше всех проявивших себя по итогам 3 смен онлайн-форума «Машук», прошедшего в августе, снова собрались на одной площадке. В Пятигорске проходит 4-я офлайн-смена «Лидеры развития». В их числе и участники из Ингушетии. С ними встретился Микаил Тангиев. Пожалуйста, ребята, презентуйте ваш проект на ярмарка проектов Республики Ингушетия. Этнографический проект «Возвращение к истокам». Идею по развитию внутреннего туризма в Ингушетии Хава Китиева вынашивала не 1 месяц. И в этом году решила представить свое детище на форуме «Машук». Основная цель проекта – это формирование условий для развития этнографического туризма посредством создания туристско-кемпинговой зоны у подножия родовых башен Гадаборж. Идея на подачу такого проекта у меня возникла при общении с моими друзьями, с моими коллегами. То есть давно хотели увидеть в горах что-то
красиво, то есть обустроенный красивый маршрут в этнографическом стиле, чтобы турист пришел, или даже наши жители республики, они приехали в горы, когда они приезжают, везде стандартные маршруты. А именно этот проект будет направлен на то, чтобы сформировать условия для отдыха туристов в горах с красиво обставленной территорией. Непосредственно будут и туристские знаки навигации. С учетом расположения и удобства подъезда башенных комплексов Гадабош, автор проекта рассчитывает охватить не менее 20% посетителей Джейравского района из числа туристов и местных жителей. Рядом с башнями будет возможность разбить палаточный лагерь и проводить сходы тейпов с участием старейшин. Эсет Барахоева уже в 3-й раз на Машуке. Правда, из-за пандемии все не так масштабно, как раньше, признается девушка. Но это не мешает продвигать социально значимые идеи в массы. Мой проект называется «Таники Лозер», который направлен на соцадаптацию детей, сирот и детей с ограниченными возможностями реабилитационного центра, который находится в сельском поселении Троицке, посредством творческой деятельности. Дагестан, Чечня, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия и Ставропольский край. В этом году все участники 4-й смены только из регионов СКФО. Такое решение принято в связи с эпидемиологической ситуацией в стране. Поддержать наших участников приехала заместитель председателя правительства Ингушетии Мария Мамриева. Вместе со всеми она ознакомилась с проектами других участников, а затем заглянула в ингушскую палатку. Проект он формирует у ребят, у молодежи чувство гордости за историю свою, формирует ответственное отношение к истории, к памятникам. И мне нравится, что молодые люди интересуются и такие проекты придумывают, которые имеют практический смысл. Я желаю им успеха, я очень рада. Торжественное открытие 4-й офлайн-смены Машука «Лидеры развития» состоялось ближе к вечеру. Гости обратились к участникам со словами поддержки и пожеланиями дерзать, продолжать в том же духе, разрабатывая интересные и инновационные проекты. Мы с удовольствием говорим, что, ребята, у вас есть возможность приехать сюда, реализовать свои самые смелые идеи, свои амбиции. Но не это самое главное. Самое главное, что вы общаетесь, что вы знакомитесь. И я желаю вам обрести широкий круг друзей и эту дружбу пронести долгие-долгие годы. Успеха вам, удачи, счастья, мира и благополучия. Конечно, здоровья. Спасибо благодатной Ставропольской земле. К молодежи обратился и губернатор Ставропольского края Владимир Владимиров. Машук – это попытка достичь того, чего невозможно в простой жизни. Просто жить в палатке, просто ходить на учебу, просто доказывать свою значимость, необходимость. И при этом все в очень энергичном, искрящем энергии молодежном социуме. Я вам всем желаю друг от друга заразиться энергией на всю жизнь. Участники смены – студенческие активисты, руководители проектов, журналисты и блогеры. За прошлые годы эти ребята научились выстраивать маркетинговую стратегию продвижения своих проектов, презентовать и продвигать их, вести онлайн и офлайн коммуникации, развивать в себе лидерские качества. Машук – это единство, а на нашем языке оно звучит так. Машук это! Машук это! Впереди 5 дней проектных, игровых и презентационных сессий, образовательные площадки, усердная работа в команде и яркая вечерняя программа. Участников 4-й онлайн-смены «Лидеры развития» 11-го Северокавказского молодежного форума «Машук» ждет обучение по таким трекам, как цифровой бизнес, цифровой университет, цифровая среда и другие. Участники из форума из нашей республики также не упустят шанс узнать для себя что-то новое и применить эти знания для разработки будущих проектов. Михаил Тангиев, Магомед Даскиев, Новости 24.
Правительство внесло в Госдуму законопроект о защите пенсионных накоплений. Поправки разработал Минтруд. Чтобы защитить накопления людей, в законопроекте предусмотрен прямой запрет на привлечение посредников между застрахованными и негосударственными пенсионными фондами. Если человек захочет подать заявление о переводе накоплений, он должен будет сделать это лично или оформить нотариально заверенную доверенность. Федеральный закон также планируется дополнить положением о том, что гражданин имеет право запретить пенсионному фонду рассматривать заявления на перевод накоплений, поданные любым способом, за исключением личного визита в ПФР. У более 5600 человек выявлен коронавирус в России за сутки. Число больных в стране перевалило за 1 миллион. В Ингушетии за минувшие сутки зафиксировано 46 новых случаев с коронавирусом. Всего в регионе подтвержденных случаев ковид 4995. Пока ученые расходятся во мнении, наступила вторая волна коронавируса или еще нет. В школах учатся в особом режиме. Проверка температуры при входе, обязательная дезинфекция и маски. О санитарных правилах на примере столичного лицея расскажет Муслим Ганиев. Доброе утро. 36,1. Строгий фейс-контроль на входе в лицей. Медсестра проверяет наличие маски и температуру. Проверку проходят все, кроме детей. Их по предписаниям Роспотребнадзора от этой процедуры освободили. Маска с собой отлично. Если нет, тоже не страшно. Ее выдадут на входе. У меня есть. Есть? Наденьте, пожалуйста, маску. 36,3. Маска. Значит, нет. Наденьте маску, пожалуйста. Есть специальный журнал, который мы записываем. У кого температура, изолируем и отправляем на изоляцию домой. За соблюдением масочного режима следит медсестра, а за санитарным состоянием лично директор. Несколько раз в течение дня влажная уборка в коридорах и классах. Для этого используют специальные дезинфицирующие средства. Полностью заразу, конечно, этим не убить, но риск заражения практически сводится на нет. Техперсонал, конечно, свою работу проводит, но личную ответственность за свое здоровье еще никто не отменял. Для того, чтобы на руках не оставалось никакой заразы, в школе установлены вот такие коробочки с дезинфицирующей жидкостью. Всего на 3 этажах лицея около 30 таких дезинфекторов. Их содержимое в течение дня пополняется не раз. Но это не все методы, направленные против распространения ковида. После каждой перемены идет обработка поверхности коридора. И также каждые 2 часа в отсеках, в каждом крыле коридора ставится во время урока, чтобы детей в коридорах не было, ставятся кварцевые лампы и идет обработка. Обрабатывают технички, также ручки дверей, парты и стулья. А детям напоминание, как себя вести при эпидемии, показывает наглядная иллюстрация в школьных коридорах. Посещение столовой. Что мы делаем? Идем в столовую, что мы делаем, ребята? В коридорах у нас везде висят средства такие, чтобы протирать руки, для того, чтобы убить все наши микробы. Напоминают учащимся об опасности коронавирусной инфекции и учителя школы. Каждый день занятия начинаются с повторения элементарных правил, которые помогут снизить риск заболеть. Все максимально просто и понятно. Носить средства защиты, чистить руки, стараться избегать общественные места. Ученики 3-го Б это все знают на зубок. Сегодня она достигла около 1 миллиона людей. Да, статистику смотришь даже, да? Ну, просто подумал, что 1 миллион. Вам рассказывают или сам в телевизоре смотрел? Ну, мама моя доктор, сама говорит. А расскажи в школе, что вы делаете, чтобы не заразиться? Ну, антисептики у нас есть, коробочки. Я ими пользуюсь перед столовой и после. Коронавирус – это очень плохая болезнь. Надо соблюдать дистанцию. Если не соблюдать дистанцию, то заболевший может заразить другого, и так уже пройдет все остальное. Но надо соблюдать дистанцию, мыть руки постоянно. Нельзя сходиться толпами. Полученные знания в кабинете дети подкрепляют практикой в коридоре. В августе Россия первой в мире зарегистрировала вакцину от ковида. Первую партию выпустили в гражданский оборот на прошлой неделе. Тогда же началась и 3-я фаза клинических исследований. До Ингушетии спутник Ви еще не добрался.
Однако после того, как он поступит, планируется первыми вакцинировать врачей и учителей. Для детей же пока вакцины нет, как нет и необходимости в ней. Как известно, в большинстве случаев подростки переносят ковид в легкой форме. Однако в школах планируется проводить прививки от гриппа. Процедура эта плановая и только на добровольной основе. Сдаю родителям всем добровольные согласия. Кто соглашается, мы выделяем соглашающих и делаем прививку от гриппова. Ну, на этой неделе мы должны уже завершить эту работу. Перенесемся в районную Назрановскую больницу. Здесь уже оказываются те, кто меры предосторожности не соблюдал и заболел ковидом в тяжелой форме. Именно НРБ принял первый удар коронавирусной инфекции по республике. С начала пандемии через двери больницы прошли более 2000 заболевших. С первого дня врачи работали на износ, но продолжали лечить. Сейчас же ситуация более спокойная. Лечение здесь проходит около 80 человек, 2 из них в реанимации. Буквально неделю назад отмечался рост заболеваемости, было много поступлений, вплоть до того, что нам даже не хватило корпуса маленького нашего места из-за недостатка кислородных точек. Мы переехали в другой корпус, который у нас полностью оснащен кислородом. Нам установили 2 заводские рампы дополнительно, усилили этот кислород. То есть мы готовы были к приему большого количества больных, но однако за последние 2-3 дня больных стало меньше. Максимум 3 человека за сутки поступает. Снижение роста заболеваемости не повод расслабляться, и врачи в очередной раз просят соблюдать элементарные правила. Сейчас вообще сезон острых респираторных вирусных инфекций начинается. Это осень, зима. Коронавирусная инфекция – это тоже высокопатогенная острая респираторная вирусная инфекция. Поэтому это не сезон расслабляться. Обязательно меры профилактики, особенно для пациентов с хроническими заболеваниями, особенно сахарный диабет. Почему? Потому что эти пациенты тяжелее всех переносят. Заболевание очень непредсказуемое, много дает осложнений. Причем в тот момент, когда ты уже думаешь, что пациент стабильный, и ты его будешь выписывать, внезапно, несмотря на все меры профилактики, происходят тромбоэмболические осложнения. Поэтому у меня просьба к нашей молодежи, которая бессимптомно переносит эту болезнь: берегите своих пап, мам, бабушек, дедушек, потому что мы-то бессимптомно переносим, у нас-то организм крепкий, а они нет. Со всеми тяжелыми последствиями пандемии Ингушетия столкнулась в конце марта. За полгода этим недугом заболели почти 5000 человек. Из них около 4500 выздоровели. 542 все еще остаются под наблюдением. Муслим Ганиев, Магомед Дидигов. Новости 24. В школах стартовали всероссийские проверочные работы. В период до 12 октября ВПР напишут во всех регионах России. Знания по основным предметам проверят около 6 миллионов учащихся с 5 по 9 класс. В этом году ВПР проходят по программе предыдущего года обучения в качестве входного мониторинга. День написания в рамках указанного периода школы определяют самостоятельно. При проведении проверочных работ будут соблюдаться все рекомендации Роспотребнадзора в условиях сохранения рисков распространения коронавируса. Оценки за ВПР не выставляются. Их цель – дать четкую картину того, как события последних месяцев предыдущего учебного года повлияли на подготовку школьников и помочь им восполнить пробелы в знаниях. Сбербанк организовал цифровой день для правительства Ингушетии. Представители министерств и ведомств ознакомили с последними разработками экосистемы банка. Все это вкупе способствует цифровизации региона. Диана Дударова расскажет подробно. Это не просто совещание, а обмен опытом, подчеркивает в начале встречи премьер Владимир Сластенин. Эксперты дочерних компаний Сбербанка презентуют цифровые решения экосистемы. Часть из них подключились к цифровому дню в правительстве Ингушетии в режиме онлайн. Потребности, которые есть в субъекте, те задачи, проблемы, возможности, все то, что нужно и можно реализовать с помощью инструментов и возможностей Сбербанка на территории республики. Вот как наша задача сегодня этот заказ принять и взаимоприемлемые такие решения найти. Особый интерес вызвал проект «Умный и безопасный город», с помощью которого формируется новая городская среда и улучшаются условия жизни и ведения бизнеса в регионе. Его основная идея в объединении технологических, экономических, социальных и экологических идей в рамках одной платформы. Система цифрового управления городом обеспечивает безопасность жителей всего региона и отдельных территорий, а также управляет информацией обо всех процессах и подает сигнал в случае нарушений заданного алгоритма. Проект создает более комфортные
комфортные условия на общественных остановках, оптимизирует работу системы уличного освещения и контролирует регистрацию обращений граждан и исполнение задач по ним. Следующий кейс – виртуальный центр обработки данных представляет собой совокупность виртуальных ресурсов, сервисы, диски, сети, на базе которых создается ИТ-инфраструктура любой сложности. А дирекция «Цифровые решения для регионов» представила облачную цифровую платформу Сбербанка. Она может быть использована для разработки и предоставления государственных сервисов Ингушетии. Следующий презентуемый проект – Сберздоровье – одна из крупнейших в России медицинских платформ с самыми востребованными медицинскими услугами. На данном этапе в проекте участвует более 4000 частных клиник. Общее число клиентов Сберздоровья уже превышает 7,5 миллионов человек. Еще одна платформа «Нестор Правосудие», представляющая собой комплекс аудио-видеофиксации и протоколирования судебных заседаний с распознанием речи и переводом ее в текст. Важно понимать, что не только сама цифра, сама инфраструктура важна в этих вопросах, но и важно то, что мы можем предоставить образовательные программы, которые помогут в дальнейшем людям, живущим в республике, освоить эти материалы и продолжить внедрять эти сервисы на территории. По итогам встречи Владимир Сластенин подчеркнул актуальность представленных сервисов для региона. Премьер выразил уверенность, что полученные результаты приведут к оптимизации бизнес-процессов, улучшению качества жизни населения и повышению инвестиционной привлекательности Ингушетии. Начатая работа в январе-феврале, когда мы перевели первые 7 тысяч жителей на пластик, позволила облегчить получение тех субсидий и помощи матерям, которые дало правительство по указанию президента Владимира Владимировича Путина в связи с пандемией. Я только приведу одну цифру, что дети в возрасте от 7 до 16 лет, а их у нас получилось очень большая цифра, это практически все учащиеся школьники, это почти под 100 тысяч, их матери получили незамедлительно, имея уже эти пластиковые карты, денежные средства. Только в один месяц наше управление пенсионного фонда перечислила 1 200 000 000 рублей на эти карты. Если бы мы работали по старинке, наши мамочки получали бы еще полгода эти деньги. Они получили их сразу. Поэтому вот эти примеры говорят о том, что нам дальше надо внедрять эти процессы. Цифровая трансформация республики, в том числе сферы госуслуг, невозможна без изменения существующих сервисов, считает руководитель регионального отделения Сбербанка. Банк, как лидер этого направления, имеет готовые решения для сфер госуправления, транспорта, ЖКХ, городского хозяйства, образования и здравоохранения, подчеркнул Тимур Шадыжев. Совместно с правительством хотим определить приоритетные продукты, которые помогут решить правительству стоящие перед задачей по цифровизации региона, внедрению цифровой экономики. Также представители банка надеются, что с правительством Ингушетии скоро состоится еще один диалог, но уже более конструктивный. Тогда определятся с выбором приоритетных продуктов для региона и, возможно, примутся за подготовку дорожных карт по внедрению цифровой экономики. Диана Дударова, Асхат Белакиев, Новости 24. В сигаретном дыме нет ничего загадочного. Это просто пагубная привычка. А никотиновая зависимость вдобавок еще и сильно бьет по кошельку. О вреде курения говорили в Назрановском аграрном техникуме. Встреча прошла в рамках акции «Дыши свободно», приуроченной к Международному дню отказа от курения. Губят не только здоровье, загрязняют дыхательные пути и легкие, но и вредят окружающей среде. 80% россиян против курения в общественных местах. Тем не менее, Россия является одной из самых курящих стран в мире. Так, потребителями табака являются 30% граждан трудоспособного возраста. А по данным ВОЗ, курение становится причиной 15% всех смертей в мире. Так, сигареты убивают больше людей, чем СПИД, сахарный диабет, автомобили и войны вместе взятые. Пристрастие к курению у большинства начинается в подростковом возрасте. Чтобы предупредить тяжелые последствия вредной привычки, работники Центра медицинской профилактики регулярно проводят работу с молодыми. В агротехникуме сегодня первый день всероссийской акции «Дыши свободно». Цель мероприятия – не выявить количество курящих в образовательном учреждении, а проверить состояние здоровья. Артериальное давление уже мерили? Нет. Нет, идете мерить. Хорошо. Давайте следующее.
Участие принимают все желающие. Предварительно измерив рост и вес, ребята заполняют анкету. В рамках мини-обследования проверяют не только, как дышат. Врачи также обследуют органы кровообращения. Ведь самые основные последствия частого потребления табака – повышение давления, ускорение пульса, сужение артерий. А жизненную емкость легких здесь измеряют надуванием шариков. Сколько воздуха он может вместить за один вдох. Если у него с дыханием не все в порядке, шарик, естественно, выдает меньше диаметр, меньше 10, естественно. Это может говорить о том, что у человека уже страдают легкие, и у него есть риск развития дальнейших осложнений. Табачная химия вредит всему организму без исключения, вызывает рак не менее чем 12 различных органов, в том числе полости рта, пищевода, поджелудочной железы, желудка, печени, может стать причиной лейкоза, а в 90% случаев рак легких связан именно с потреблением табака. Негативно курение сказывается не только на организме, но и внешности. Кожа приобретает серый оттенок, быстрее стареет, зубы, ногти и пальцы желтеют, снижение экономической продуктивности, загрязнение окружающего воздуха, табачные беды можно перечислять бесконечно. Молодые люди, сидящие в зале, осознают последствия вредной привычки. Многие начали увлекаться сигаретами еще со школьной скамьи. Правда, некоторым быстро избавиться от этого помогли строгие родители. Курение в первую очередь вредит здоровью, нервной системе, костной системе. Очень плохо влияет на здоровье. Вы сами потребляли? У вас есть вред? Ну, было, когда маленький был. И как вы с этим справились? Отец помог. Если я вижу, что мой друг курит, я делаю ему наставление, что так нельзя. А прислушиваются друзья? Частично. После обследования каждому из пациентов врачи вручают буклеты с напоминанием, какой вред курящий наносит как себе, так и здоровью окружающих. Акция «Дыши свободно» приурочена к Международному дню отказа от курения. Проходит по всей стране. Специалисты Центра медпрофилактики в зависимости от эпидобстановки планируют охватить и другие образовательные учреждения региона. Сегодня по результатам обследования мы можем говорить о том, что молодые люди от 15 до 20 лет, большее количество молодых людей, которых мы обследовали, курящие. И мы хотели бы еще раз напомнить ребятам о том, что это очень плохо влияет на организм в целом. Отказаться или нет от вредной привычки – выбор каждого человека. Способов попрощаться с сигаретами на сегодняшний день десятки. Это и врачебная помощь, различные лечебные пластыри, напряженная работа, спорт. Врачи напоминают, через несколько дней после отказа от сигареты улучшается дыхание, обостряются обоняние и вкус. А через пару месяцев пропадает кашель курильщика, снижается риск различных легочных заболеваний. Диана Дударова, Акрамат Дасхоев, Новости 24. Никакой фонограммы, только живое исполнение. Кастинг на базе Госфилармонии прошел в летнем амфитеатре. Желающие связать свою жизнь со сценой продемонстрировали профессиональному жюри вокальные и артистические способности. На прослушивании побывал Идрис Ижиев. На суд жюри Хади Албагачиева представила песню «Смелые парни». Без музыки и поддержки инструментов, только голос. От этого задача еще сложнее. Будущие артистки должны уметь не только хорошо петь, но и уверенно держаться на сцене. Поэтому главная рекомендация профессионалов – волнение оставляем за кулисами. Но как тут не переживать, ведь сегодня для Хади первый шаг на пути к осуществлению детской мечты. Я с детства мечтала стать вокалисткой. И раз увидела в телевидении такое объявление и решила себя попробовать в роли вокалисткой и исполнить свою мечту. Я лично волновалась, потому что не ожидала, что буду столько жюри, и плюс к этому волновалась очень. Кастинг на базе Госфилармонии позволит талантливой молодежи получить работу. Профессиональное образование приветствуется, но это не обязательное требование. Самое главное – артистические и вокальные данные. Именно такими качествами обладает и Аиша Икажева. Исполнив несколько строк любимой песни, она сразу заинтересовала жюри сильным голосом.
На сцене надо импровизировать, ведь, как считает будущая артистка, нужно быть готовым ко всему. Поэтому к кастингу Аиша особо не готовилась, хотела проверить свои силы. Я как бы не готовилась к этому, но пела несколько раз, со школы тоже. И вот видела это объявление и пришла сюда, чтобы посмотреть, может, получится у меня. Из-за недавних карантинных мер желающих прийти на кастинг оказалось не так много. На прослушивании всего несколько участников. Однако по итогам прослушивания жюри уже сделали для себя некоторые заметки, как будут работать с юными артистами. Нам стали симпатичны несколько участников. Кого мы уже, в принципе, выбрали, с ними будем мы проводить собеседование, это уже будет проводить наш руководитель, будет еще, опять же, прослушивание уже как раз-таки с комиссией Министерства культуры, с руководителем организации. То есть мы будем тщательно отбирать и смотреть разные, так скажем, таланты этого человека. Кастинг будет проходить до конца года. У всех, у кого есть желание связать свою жизнь со сценой, ждут в Госфилармонии имени Хамхоева. Идрис Ижиев, Асхаб Белакиев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.